Кто не видел голову османа? Посмотрите, какая классная рыба. Кто на Иртыше вырос и рыбачит, скажет, что похоже на пескаря. Кто в горах живет, на горных реках, скажет, на форель похоже. Опа! Такие места, такие водопадики. Нет. Ой, ребрышки бараньи. Шикарно, шикарно. Огонек горит. Щипа ольхи. Делаем новый рецепт. Надеюсь, всем понравится. Не шампуры, а произведение искусства. Разные рыбы. А еще и сверху разная тематика. Что здесь? Что-то пить начал. Нашли меня вода?